Так, кто там у нас плачет? Кто там у нас плачет? Моя малышечка. Не плачь, моя зайка, не плачь. Не плачь, моя зайка. Так, иди ко мне, моя зайчка с бантиком. Хватит плакать, мое солнце. Мама рядом. Ой, да уж. Либо это от страха, либо... Поняла. Ладно, все. Пойду мыть. Так, давай сосочку с тобой положим. Так. Ну, давай с тобой ванночку наберем. Так, положим тебе пока что на пеленатор. Так, все, набираем ванночку. Все. Так, вставай с пеленатора. Сейчас поставим вот сюда ванночку и будем тебя мыть. Давай мыть. Вот так моем тебя. Вот так, мое солнышко. Главное там не тони. Все? Так, давай. Ну как тебе? Тебе нравится, да? Тебе нравится купаться? Молодец, все. Так, где мое средство? Вот оно, давай чуть-чуть. Только не плачь, мы чуть-чуть совсем. О, не боится. Ну, это хорошо, что ты мыла, не боишься, конечно. Ну, это очень хорошо. Так, все. Все, ванночку убираем с тобой. И идем с тобой пеленаться. Да, пеленаться. А потом, наверное, покушаем. Нет, давай сначала покушаем, а потом перепеленаемся. Так, сосочку беру. Нужно ее помыть. Либо в кране, либо здесь. Вот здесь помою, тут быстрее моется. Все, так, давай пока бутылочку наберем. Все, как раз сосочка помылась. Да, сосочка прекрасно помылась. Пока сюда уберу. Так. Ой, нет, холодная слишком. Нужно все равно подогревать. Ну все, моя солнышко сейчас подогреется, ты только не плачь. Так, все, подогрелась. Так. Да, нормально. Ну все, давай я тебя покормлю наконец-таки. Нравится, это хорошо. Фуф. Теперь мне чайка можно попить. Так, чаечек мой. Так, все наливаем. Все. Ой. Все. Еще игрушка что-то делает. Моя солнышко, ты попила уже, да? Ну сейчас, моя маленькая принцесса, сейчас. Все, давай убираем бутылочку и даем вместо нее сосочку. Я не хочу, чтобы ты плакала. Я хочу, чтобы ты радовалась всю жизнь. Я хочу, чтобы ты меньше плакала. Слушай, знаешь, если человек много плачет, то это иногда даже хорошо. А иногда это очень плохо. У тебя теряются твои эмоции радостные. Появляется грусть, тоскливость. А нам с тобой нужно веселье, радость. Так что засыпай, мое солнышко. Так, все, уснула. Убираю сосочку, Вейн так хорошо спит. Так, убираем сосочку. Нет, оставлю лучше. Ну ладно уже. Вот сюда положу. Все, надеюсь, больше не будет плакать. Ладно, бегу. Только отошла, вот только отошла. Малышка, я здесь, не плачь. Надо было соску все-таки оставить. Все хорошо, да? Давай тебе сосочку. Так, в туалет там не сходила? Нет, не сходила в туалет. Ну, это хорошо. Я же так хочу спать. Я же устала. Так, поставлю
мое кресло. Сейчас ей книжку прочитаю. Тут книжечку. Так, все. Этот про котика такого смешного. Ну, давай я тебе смешно немножко расскажу, чтобы у тебя появилось веселье, и ты уснула сразу же. Или наоборот. Ну, я надеюсь, ты уснешь. Так. Я милый котик. У меня большой животик, залетай ко мне в руку. Так, это не то. Я немножко не так прочитала, извини. Я милый котик. Я хороший котик, когда прошу сосиски, залетай ко мне в ротик, у меня большой животик. Все? Засыпаешь? Нравится тебе. Так, давай уже сказку расскажу, а то тебе пора спадки. Давай, тебе нужно спать, моя малышечка. Все, давай спать, спать, спать. Жил как-то на свете один волшебник. Его звали Чудаков. У него были инструменты, баночки. Один раз его дочка очень сильно заболела. Вот какая-то для взрослых сказка. Расскажу другую. Вот так наступило уже утро, и появился рассвет. Что, уже рассвет? Малышка только уснула? Ну вот. Я так и толком не поспала. Целую ночь не возилась. Ну ладно, моя доченька. Это так работается. Так. Уже рассвет? Сколько там времени, я не знаю, но потом посмотрю на часы. Так. Сынок спит. Выдерживает ее плакание. Так, доченька спит. Дочка спит. Ну, это очень хорошо. Интересно, им тут не тесно вдвоем? Да нет, вроде комната большая, а не тесно. Смотрю. Так. Правда, он не разулся. Ладно, ничего страшного. Сейчас не про это. Мне так хочется спать. Я просто не могу. Я просто сейчас усну тут на полу. Ладно, не буду спать на полу. Сейчас я быстро все сделаю. Так. Ну нет, уже спать нет, конечно, смысла. Я все равно усну. Фуф. Нужно спать. Так. Ну все хорошо. Все. Буду спать. Собаки там уличные гавкают какие-то. Ладно, ничего страшного, я буду засыпать. Ну как если собаки уличные гавкают? Собаки уличные гавкают. Ладно, все. Рокси. Так, ну все, там какая-то девочка зовут. Но я не могу, тут собаки гавкают какие-то. Все, вроде успокоилась эта собака. Да нет. Все, нужно спать. Всё. Ой, какой сон красивый снится. Ой. Доброе утро. Так, сколько там времени? Сколько там времени? Так. Сколько? Так, по-моему, 7 утра, да, 7 утра. Ну, в принципе, мне так и надо вставать. Я не хочу нарушать свой режим дня и режим утра. Так, что бы мне надеть? Надену вот эти джинсы, пожалуй. И вот эту кофточку. Надо мне тоже одежду побольше купить. Вон сколько гардероб у моей жены. Я столько вещей покупаю. А у меня, конечно, мало вещей, но я все равно люблю, даже несмотря на столько, сколько у меня вещей. Так. Нужно сейчас подняться наверх и посмотреть, что там делает малышка, Даня и Оля. Так, мы же вроде уже придумали, как малышку назвать. Да, мы уже придумали, как малышку назвать, да.
Так. Надеюсь, они все спят. Так. Нужно их разбудить. Потому что сегодня такой прекрасный день. Сегодня мы наконец-таки выбрали имя для малышки нашей. Так. Даня, вставай. Даня, вставай. Даня. Ну, Даня, ты издеваешься? Сейчас я тебе кровать начну двигать. Как ты проснулся, вот, все, двигаю тебе кровать. Да просыпайся же ты, тебе что, нравится, что ли? Просыпайся. Что это? Рота подъем. Что? Какая рота, папа? Фуф, я испугался. А что, я военный, что ли? Я вообще-то как бы сплю. Ну, вообще-то уже как бы 7 утра. Тебя не волнует этот вопрос? Что сейчас 7 утра. Да, пап, вон закат уже прошел, смотри. Вон, солнце уже выглянуло. Все равно сейчас проснешься от солнца. Так, все, вставай, вставай, вставай. Ну, папа, зачем ты меня так рано разбудил? Что это такое? Нормально разбудил. Давай, давай. Давай, вставай, сынок. Нужны позитивные эмоции. Сегодня мы выбираем имя для малышки. Точно, имя для малышки. Вот это я люблю. Да, какие-то имена мы уже выбрали, да? Я надеюсь, это то имя, о котором я думаю? Ну да, сынок. Ты мне его подсказывал. Твоя сестра Оля тоже его говорила. Что, она тоже это знает имя? Оно же вроде такое непопулярное. Его вроде никто никогда не называет. Ну, вот у нас будет новое имя такое. Оно, конечно, существует, но оно редкое. Ну да, мое имя очень популярное. А вот Олина имя тоже реденькое такое. Не сильно популярное, но тоже популярное. А вот это имя вообще не популярное. Его я нигде не видел, как называют. Ни у моих друзей, ни знакомых. Вообще ни у кого не называют таким именем. А у нас будет... Классно, пап, что мы решили этим именем назвать. Да-да. Ну все, я пошел будить сестру. Не, давай я разбужу. Ну хорошо, я пойду посмотрю, что там малышка делает. Так, малышка вроде спит. Так, пойду разбужу Олю. Цветочки такие мы им подарили. Оля, вставай. Вставай. Уже 7 утра. Сейчас 8 уже будет. Сейчас 7:53. Давай, сейчас 8 уже будет. Ну вставай, Олечка, надо соблюдать режим. Давай, мне что, тоже тащить твою кровать? А ну-ка вставай. Вставай. Так, мне тут надоело. Вставай. Папа, господи. Ну зачем же так пугать-то? Я как бы тут сплю, я же не тот человек Супермен, который мультики показывали, который ничего не боится. Ты у меня, доченька, и так ничего не боишься. Спасибо, папа, за комплимент. Не за что. Давай, все, одевайся. Так, ну все. Сейчас одену тапочки. Я не привыкла одевать тапочки, мне мама постоянно говорит: Оля, одевай тапки, Оля, одевай тапки, а то заболеешь. Ну вот, я что-то уже привыкла одевать тапки. Ладно, что мне надеть? Вот этот вот костюмчик мне нравится. Какой мне еще одеть? Вот этот все-таки я надену, он мне нравится. Тем более сегодня такой классный день. Сегодня мы будем выбирать имя для малышки. Я надеюсь, папа выберет то, которое я говорила ему. Но если не то, ну я, конечно, не обижусь. Но я просто хотела то имя. Ладно, все. Можно идти. Брат. Так, ну что там? Как, не проснулась?
Да нет, вроде крепко так спит. Ну, это очень хорошо. Да, это очень хорошо, что она так крепко спит. Ну да, сынок, если она будет просыпаться, то это будет очень плохо. У мамочки. Мама вроде спит, я не хочу ее будить, я тоже. Так, малышка, не плачь. Соска не помогает, она все равно плачет. Она еще раз плачет, она выплевывает соску. Что делать? Я не знаю, пап, нужно поменять себе пеленку, поесть, помыть. Я не знаю, сынок, я же не такой опытный, вообще-то опытный. Сынок, я не такой опытный. Так, больше не очнулась мама. Так, быстрее, нужно ее накормить. Хорошо, папа. Ой, холодная. Быстрей. Быстрее, он плачет. Так, а что делать? Я вообще-то старший брат. Я уже с Олей нянчился. Быстрее, я не могу ее успокаивать. Сейчас, папа. Сейчас, ну быстрей, быстрей. Она плачет, как несусветный волк, который не ел 18 лет. Быстрее. Сейчас. Папа, все, нагрелась? Да, нормальная температура. Нужно быстрее давать. Да, пап. Фух, наконец-то. Ура, мы угадали, а то бы сейчас бы тут такой крик стоял. Ну да, это нам с везением повезло, что мы угадали, что ей надо покушать. Ну да. Все-таки перекармливать ее, конечно, нельзя. Ну да, тут мама даже расписание повесила, специально для нас. Вон тут написано, специально для... Да, не для папы. Ну да, для меня. Ой. Ну, то есть тут написано для папы-Артем. Ну, то есть меня зовут же Артем. Так. Ну все, моя доченька. Скоро мы тебя будем звать не доченька. Да, по имени скоро уже будем звать. Ну, доченька, конечно, тоже будем мы тебя звать. Но по имени уже будем звать. Ну, давайте, ребята, я вам небольшой спойлерик сделаю. Это имя начинается на К. Моя доченька такая милая. Коняшная. Тебе точно именно К подойдет. Ну да, папа, это имя, которое мы выбрали, оно ей точно подойдет. Оно такое мимимишное, и оно ей точно подойдет. Точно, сынок. Не зря я с тобой советовался. Ну да, и с Олей. Правда, она еще не знает, что это я первый предложил ей это имя. Я вообще не знала, что она знает такое имя. Я тоже, кстати, не знал, что она знает такие имена прикольные. Либо в интернете нашла, либо меня послушала. Ну да. Фух. Так, пеленочку, может, поменяем. Ну, не знаю, не хочу я менять пеленку, мне лень. Ну да, как-то мне тоже лень. Пап, налей не чая, а тут только кофе. Жигла. Ну ладно, сынок, тебе. Вон, печеньку съешь. Вот печеньки я люблю, печеньку я съем. Я бы тоже не отказалась, но я держу малышку. Она такая милая. Слушай, а давай ее вот сюда вот на стульчик посадим, ну и как бы, ну пусть тут сидит, в этом манежике. А чё, пап, хорошая идея. Так, как ее посадить-то? Вот все. Пусть сидит в этом манежике, ну да. Да, и нас не отвлекает. Мне кажется, ей надо туда игрушку положить. Давай вот этого медведя плюшевого. Давай. Хотя нет, мне кажется, он ей не подходит. Давай вот такого енота. Вот такую капибару. Ну да, давай капибару и вот такого енотика. Ну, еще сосочку можем ей дать. Кажется, ей нравится. Ну, пусть играет тут вот со своими погремушками. Мне кажется, ей надо погремушку дать. Она все-таки еще маленькая. Давай погремушку ей дадим. Давай игрушку и тут погремушку. Ты прям в рифму сказала игрушку, погремушку. Ну да, такая рифма. А ей нравится. Ну да, это хорошо. Пусть играет. Ну да. Доченька, ты что тут уже?
Да ничего. Ты что, мои письма смотришь? Да нет, конечно. Нет, конечно. Это неправда все. Тебе просто показалось, я просто возле письма стою. Угу. Я надеюсь, она не увидела любовное письмо от кого? От кого? От кого? От кого? А это уже не твое дело. Я слышала, там Кэ была. Катя, наверное. У них... Вик! Так. Ладно. Ничего страшного. Я думаю, просто тут сирена. Прям испугалась. Подождите. Это видео еще не заканчивается сейчас. Вик, что это? Ну. Она учебная? Я не знаю. Посмотри. Посиди со мной пока, что ты? Ну, короче. Я не знаю, зачем она штука. Ладно. Какой же будет имя нашей малышки? Ну, давай. Сейчас. Так, давайте мы скажем, какое имя будет у нашей малышки. И нашу малышку будут звать Камила. Да, я буду звать Камила. Да, ей подходит имя Камила. Ну да, хорошее.